Глаза ясные, словно безоблачное небо. Это отличительный признак контрактора. Того, кому богиня Духа Ветра доверила контроль над всей атмосферой Земли. Печати ветра.「この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。Здесь ничего нет. Дурак! Просто тут все скрыто магией. Если бы было иначе, то все игроки ломанулись бы сюда и начали бы умолять о повышении класса. Я не уверен, поможет ли это. Но если он создал разрыв в пространстве, чтобы спрятаться, то я мог бы сжечь это пространство. Рен, что это было? Это подтверждает мою теорию. Быстро, выбираемся отсюда. Да. Бежим! Как это грубо с вашей стороны, молодой человек. Рен? Рен? Эй, Рен! Куда ты пропал? Что здесь происходит? И куда Рен подевался? Да я не знаю! Рен, ответь мне! Рен! Пандемониум. Мы ждали тебя, Казума. Я слышала, что ты сорвал свое дело, так? Не лезь. Казума? И теперь, когда мы все вместе, хочу сказать, что Токийский специальный отдел документального управления официально обратился за помощью к семейству Канаги. Расскажите все по порядку. Жертвами становятся подростки школьного и университетского возраста, которые играют в онлайн-игры. После посещения некого сайта Пандемониум, они получили различные сверхъестественные силы. Источник этой силы – демон. Цифровой демон, он скачивается через интернет. Ужас. Они распространяют демонов через интернет? Так вот, как Уцуми и остальные жители получили свои силы. Да. У нас также есть свидетели, которые могут это подтвердить. Они все были поглощены игрой настолько, что не могли отличить ее от реальности. При этом они не осознавали, что их сила — это всего лишь демоническая одержимость, и что при дальнейшем ее использовании они могли лишиться своей души. Кто мог придумать такую мерзкую вещь? Именно это я и прошу тебя узнать, Аяна.
Ну надо же! Вы всегда вспоминаете о нас, когда сами ничего не можете А придумать. Яна... Ты права, мы не идеальны. Но, тем не менее, мы уже сделали все от нас зависящее. И согласно нашим источникам. Невозможно. Ее уже никогда не вернуть. Это не могла быть она. Даже несмотря на то, что они похожи как две капли воды. И вот что. У настоящей Рин были зеленые глаза. Суэрин? Казума, а ты вообще слушаешь? Нет, прости. Ну ты обалдел. Нет у меня времени, у меня появились дела поважнее. Предоставляю вам самим распутать это дело. Казума? Эй, постой! Что происходит? И кому же это в голову прийти могло? Сделать ее двойника, чтобы манипулировать мной. Но не беспокойтесь, я найду этого гения и сотру улыбку с его О лица. чем ты вообще болтаешь? Эй, Казума! Канон? Здравствуй, Канон. Что случилось с Реном? В смысле? Что там? Она говорит, что Рен пропал. Канон! Такуя! Аяна, сестричка! Не переживайте, теперь все под контролем. Все остальное я беру на себя. Прошу прощения, и впрямь, Рен. Если что-то плохое случится с Реном, я... Не смей так говорить, глупая горилла. Не переживай, мы спасем Рена. Ведь с нами его суперский брат. Да-да. Пойдем, я доведу вас домой. Не каждый день вас катают на полицейской машине. Итак, Они правы. На верхних этажах и вправду есть разрывы в пространстве. и? Сначала я должен внимательно все осмотреть. Это не ответ. Ты сам поди, ничего не знаешь. Не совсем так. Искажение — это единственная вещь, которую можно рассмотреть с такого расстояния. Они должны быть очень могущественны, раз сумели противостоять тебе. Ума не приложу, какой барьер они там установили. Но если я попытаюсь просто взорвать его, это будет конец. Я собираюсь все разведать. Смотри, не снеси здание, хорошо? Я буду осторожен, пока не спасу Рена. Даже после того, как спасешь, не теряй бдительности. Можешь пожелать того же моему врагу. Черт, что за ерунда сегодня весь день творится? Сначала я побежал за фальшивой Суэрин, а теперь похищение Рена. У меня куча дел. И я намереваюсь быстро с тобой разобраться. Это пандемониум. Это Тачибана. Кроме эвакуации людей из здания из ближайших территорий, прошу проинформировать СМИ о сложившейся ситуации. Да, спасибо. Прикрытие ищите. Отчасти возможность, что здание рухнет, не равна нулю. Ведь так? Да, верно. Когда дело касается Рена, Казума кулаков своих не жалеет. Аяна, в случае чего ты единственная, на кого я могу рассчитывать. Сделаю все, что смогу. Надеюсь. Ну что, нам тоже пора вовнутрь. Пространство тут жутко искажено. Я думаю, мне стоит осмотреться. Сюда. Черт, как выбраться наружу? Скорее.
ветер просто жуть. Осторожней. Если ты отсюда свалишься, у тебя будет достаточно времени, чтобы пожалеть об этом. Не глупи, лучше глянь сюда. Это разрыв. Казума сделал в нем трещину. Думаю, что она еще не до конца затянулась. Что будем делать? Думаю, я смогу разрушить его с помощью Энрайха. Давай не будем этого делать. Если мы его разрушим полностью, жители увидят пандемониум. Что ты предлагаешь в таком случае? Посторонись. Неплохо. Переводила Лунифера, озвучивали Мистер X и Миллерина, 3W Anime Reactor.ru. А, ты Визалиус из Пандемониума? Нет, я Лапис, слуга Визалиуса. Понятно, в таком случае ты проводишь нас к своему господину. Господин не желает видеть незваных гостей. Пожалуйста, уходите. Раз так, мы сами его найдем. Вперед! Сделаешь еще хоть шаг, и я буду вынуждена вышвырнуть тебя силой. Ну-ну, и как же ты это сделаешь? Пожалуйста, уходите. Непрошенным гостям запрещено находиться в Пандемониуме. Я разберусь с ней. Аяна? Призываю силу Энрайха. Аяна, сам факт того, что этот меч не разлетелся на щепки от соприкосновения с Энрайха, говорит о том, что это не простой меч. То, что она машет им так, словно он ничего не весит, наводит на мысль, что она... Отлично. Он соединил измерения так, что они образуют трехмерный лабиринт. Вот зараза. Я могу попытаться просто все разнести тут. Но боюсь, что здание в таком случае не выдержит. А мне этого не надо, пока не отыщу Рена. Как грубо, молодой человек.
Если тебе нужен свет, мог бы попросить об этом. Убери этот примитивный огонь. Значит, ты Визалиус? Прежде чем спрашивать кого-то о его имени, представься сам. Нет нужды быть вежливым перед таким типом, как ты. Какой ты недружелюбный. Добро пожаловать в Пандемониум, избранный. Ты достиг того уровня, когда можешь получить дополнительную силу. Ты хочешь повысить свой класс? О чем ты? Все остальные радовались, когда я им это предлагал. Они не знали, что были одержимы демонами. Останови это, пожалуйста. Я не могу. Слишком много сил и времени было вложено в этот эксперимент. Эксперимент? Воистину, это был эксперимент. Сколько лошадиных сил у этой девчонки в запасе? Пора с ней кончать. Она остановилась. Подобные атаки не могут причинить вред магу огня. Начались тяжелые деньки, а? Как думаешь, ты выиграешь? Блин, ты бы хоть притворилась, что переживаешь за меня. Ох, не будь дурочкой, только посмотри, как она размахивает этой штуковиной. Я даже вмешаться не успею. А вот Казума... Не сравнивай простого смертного с кем-то уровня Казумы. Ну же, Казума, скорее, Надирена, лети сюда. Что ты имел в виду под экспериментом? Чего ты пытался добиться, вселяя демонов в разных людей? Неужели у тебя есть время, чтобы заботиться о посторонних? Сестра! Брат! Да, тебя любят, мальчишка. Это моя слуга Лапис дерется с мисс Аяной Канаги. Она отлично натаскана на битвы с магами. Она не сдастся так просто, даже в битве с потомком Канаги. И Казума Ягами. Место, в которое он попал, иллюзия межпространственного лабиринта. Он может использовать свою силу ветра, чтобы... Он не станет делать такую глупость. Ведь ты у меня в плену. Ты самая важная персона для нашего ненавистного врага. Нашего врага? Вы говорите о моем брате? Не совсем. Он всего лишь приятное дополнение. Мы знали, что он придет, но мы не успели придумать ничего более ухищренного, чтобы задержать его. К чему вы это все затеяли? Забавы ради. Может быть, время вашего появления на сцене. Безупречное распределение ролей. Именно то, что мне нужно. И допляшут те герои, что ступили в убежище злодея-мага. Однако, о беда, герои наши разошлись и дошли до своих тупиков. Как тебе такая напряженная ситуация? А для не менее знаменательной кульминации необходима доля чистейшей интриги. Кто вообще способен пойти на такую дурь? Дурь дурью. А доля драматизма в этом есть. Да, кстати, Казума появится именно в тот момент, когда Лапис заберет жизнь Аяны. Как тебе концовочка? Вот ты где. Братик! Рен, позови меня! Где бы ты ни был, я найду тебя! Не может быть! Братик, я здесь! Братик! Я не позволю! Привет, Рен. Тебя не обижали? Братик!
Не могу поверить, что ты это сделал. Я смотрю, ты изменил своим пристрастием. Что за древний прикид? Родос Вернхард. От меня не уйдешь. Это еще не конец. Чего ты пытался добиться, Вернхард? Я позволил тебе выжить однажды. Разве ты не должен был умнее воспользоваться этим шансом? Не будь смешным, малыш. Единственная причина, по которой ты жив, это то, что мы тебя не трогали. Я разгромил твоего господина на кусочки. И как же ты собираешься после этого расправиться со мной? Я полагаю, что появление Армагеста означает, что фальшивая Цуирин твоих рук дело. Ответь мне, Вернхард! Получай! Братик? Армагест? Здесь замешано это секретное сообщество мастеров запретной магии. И кто этот Цуирин, послуживший основой для Лапис? Детектив Тачибана, вы знали про это? Про то, что случилось 4 года назад, до того, как Казума стал контрактором. В следующей серии Печати Ветра. Иллюзия прошлого. Зеленый изумруд. Что связывает Казуму и Цуирин? この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。